95-й рік матч за суперкубок УЄФА Амстердамський Аякс перемагає іспанську Сарагосу. На 71-й хвилині на поле виходить юний запоріжець Андрій Демченко. Він замінює майбутню голландську легенду самого Патріка Клюйверта. Минуло 20 років. Андрій, як і раніше, у футболі. Кар'єра гравця завершена, але кар'єра тренера лише починається. Зараз Андрій Демченко очолює тренерський штаб молодіжної команди запорізького металурга. Я вважаю, що у мене колосальніший багаж знань, Как футбольных, так и жизненных, которых я могу сейчас передать молодежи. Это этим сейчас я и занимаюсь. Работается мне легко, я люблю свое дело. Тем более результат моей работы как бы виден на лицо большинство моих воспитанников, наших воспитанников тренерского штаба, штаба Дубля играют уже в основном составе первой команды. И перед педагогичными, и перед собой тренер ставить максимальные задания. Я хочу стать хорошим тренером, участвовать на высоком уровне, работать на высоком уровне, участвовать в хороших турнирах, таких как Лига чемпионов, Лига Европы. Не говоря уже о чемпионатах мира, чемпионатах Европы. Поэтому я всегда ставлю для себя серьезные задачи, самые высокие. Все, как и раньше. Я улюблена справа, яка приносит насолоду. Тому и почувается и менинник целком добре. Ощущение нормальное, в принципе. Я занимаюсь любимым делом. Так же, как и в начале своей футбольной карьеры. Как бы сейчас я играл. Раньше я играл, получал удовольствие от того, что играл, занимался любым делом. Сейчас я занимаюсь любым делом на тренерском поприще. То есть готовлю молодые кадры для нашей команды родной, запорожской. С руками змінюється хиба что ставлення до життя. Андрей каже, стоишь мудрейшим и стриманішим, У тому числі и стосовно свято. Такой возраст 39, как бы уже привычное состояние, как бы в молодости было по поярче, сейчас уже чуть-чуть попроще, как бы относишься к этому более с философской точки зрения, потому что уже как бы ближе к 40, уже люди достигают определенного опыта в жизни, меньше уже уделяется внимание каким-то развлечениям, а больше задумываешься о серьезных вещах. Телеканал ТВ5, Божая Андрею Здесь, Надя Мри и приедуется Доброе Мечта у меня есть выиграть Лигу чемпионов как тренер. Моя мечта. Я как бы приблизился к ней, ну не в полной мере, конечно, когда был в Аяксе, был молодой парень. То есть не было такой игровой практики, как, например, было у взрослых игроков. Но я видел, что это такое. Я почувствовал запах, чем пахнет Лига чемпионов, чем пахнет кубок, что это такое. И я теперь хочу это вернуть, вернуть то ощущение как тренер. Дмитро Непомящий, Костянтин Параскевич, ТВ5.